Гуляем в Джуна. Сейчас утро. Среда. Геля ждет завтра. Горы. Уже едем по каналу. Скоро, наверное, причалим. Мы приехали в Джуно, столицу Аляски. Столица мало похожа. Городок маленький. Мы вот тут прям вышли, сейчас пойдем смотреть. Здесь пасмурно, дождливо. Как, в принципе, было и в Кичигане. Вот тоже такой чисто туристический город. Классные магазины с сувенирами. Пойдемте смотреть. Мы, мы, в музее Аляски, в Джуна. Здесь такая красивая экспозиция, медведи. Там еще один медвежонок виднеется. А наверху орлиное гнездо. Там орлы живут. Белоголовые орланы, если быть точным. Деревом спрятался, видишь? А вот тут тотем вон, Тотем полз ну, За деревом Языческие ложки Вот еще один okay. Чего, не нравится? Mm -hmm. <laughs> не потрогай Потрогай тотем mm -hmm. Вот он там мы Медведь потрогать нельзя. Четыре, Четыре. Четыре орла, да, Геля, посчитала до да, Четыре орла. Да, правильно, молодец. Там получилась песня «Четыре орла». Вот смотри, какие тут рожицы. Да? Смешные, да? Пойдем да. смотреть дальше. Тут какие-то костюмы. Исторические. Да, ну, ну вот, можно сказать тебе, мы здесь старинных костюмов. Старинных Старинная пушка там есть. Японская, что ли? Пойдем дальше. Пойдем дальше. Японцы уже нападали на Аляску. Пойдем mm -hmm. okay. mm -hmm. okay. mm -hmm. Идет там и скинулся, заманит. На фуникулер надо съездить. Давай рыбку снимем, да. Лосось. Это лосось. А это кто тут, камбала, что ли? Это камбала? такой огромный Ничего себе, не знал, что он такой огромный. Правильно? Рот открыть? Значит, надо туда залезть. Ты же потрогала вас, Вася. Лунички погладила.

Вот э, тут картины очень красивые. Да, Гель, помнишь, как Оливия ходила в музей? Вот и мы с тобой так же, как Оливия, пришли в музей картин смотреть. Какая тебе нравится картина? Вот да? это, вот это. Вот это вот странный выбор. Два дяди деле понравились. Нет, это дирижабль. Дирижабль летает. Нет, самолет думает. Думаешь, самолет? Да, по-моему, дирижабль. А вот Нет. смотри, какой морж там. Пойдем моржа посмотрим. О, морж. Морж нравится? Бегу, Какие тут картины. Какие яркие. Красивые. Ой, есть. Там где лупишь. Мои бусины тут пуляют. О, смотри, какая детсова. Смотри, какой там фонарик. А камеру не очень видно может поближе быть видно какой видно. какой тут самовар тут идет выставка русского истори исторических предметов русских русского искусства Посмотрим, там кораблик Можно туда забраться Ух ты, смотри, сколько тут Много всего Вон смотри, там динозаврики, как у тебя есть Машинка, Машинка. Машинка. Гель первым делом машинки замечает Там вон динозаврики есть Сейчас я тебе покажу Сейчас я тебя на ручки возьму и покажу а Гели полезла на корабль. Ну-ка, кто у нас устурвала? Капитан Минисус. Куда плывем? Другой город, правильно. Да. Кто у нас тут в корабле плывет? Смотри какие тут книжки А где Геля? На сиденьях тут сидит где-то тут ничего интересного Сальмон Принцесс Смотри, Принцесса у вас Это главная улица Джуна <связывая> Проходит Как называется улица? Фронт Стрит Фронт Стрит? Да вот тут пристань. Это вот один Остердам, Холланд Америка. А вот наш Зандам, Холланд Америка. Похоже. Как брат и близнецы прям. Вот паникулерчик. Мы на нем поедем. Вот туда наверх. Зонтик мой тут вылезает. Да, зонтик на улице. А Здесь хорошо. To to <one> ни дождя, ни народ ветра. To to <other> да, и народ немного. Чем хорошо в дождливую погоду гулять. Now right now we are about to ascend 1,800 vertical feet above sea level, and the Mount Roberts Tramway was built in 1996 at a cost of 17 million dollars to the Gold Belt Corporation, which is a local native corporation. In front of me, you'll see our big blue highway, known as the Gastineau no Channel. It's the body of water everybody rode in, and we'll be riding out on this evening.

Это, это птички так поют, или это так то вот, Внизу там стоит теплоход, но не наш. Горы все в тумане. Или, а это облака такие низкие? Ну, тут не очень хорошо видно, вот. То место, сам город, надо наверное, с другой стороны смотреть. А вот джугна. Дождик идет. Вон там наш корабль у нее застоит. Вот такие горы. Ну поехал фаникулер вниз. Ну и тоже на следующем поедем. Вот Джуна. Сверхнул палубу теплохода. другая часть джуна а принца стоит вот такая здесь Православная церковь Джуно. Вот резиденция губернатора Аляски. Вот центральное здание штата Аляска, Аляскинский Капитолий. Скромновато. как обычное здание.